Всем здорово, коллектив. Ну чё, наконец-то новый видос. У нас уже вовсю весна. Везде бегут ручьи. Распутица началась. Дорога тоже провалилась. Артур здесь. Все здесь, батя здесь. Сейчас будем устанавливать мотор. Проводим подготовительные работы. Леха приехал на вороваечке. Сейчас, в общем-то, задача из гаража вытащить двигатель. Толпой, трубой будем вытаскивать. И устанавливать, пытаться вороваечкой уже в грузовика наш движок. Ура! Артур, аккуратнее. Я с роботчика буду поднять. Всем здорово, коллектив. Короче, новый день. Сегодня будет такой не в плановый видос, так скажем. Маленько порядок по видео у нас нарушается, но тем не менее видос обещает быть интересным. Вчера с Лехой съездили на прицепе, привезли кондиционер, забрали. Выкупили его за 3000 рублей. Сейчас покажу, что за аппарат. Вот такой вот кондей. Высокий. Такие радиаторы в нем. Вот сегодня на видео его разберем. И посмотрим, сколько в нем содержится медяшки. Сразу же вижу ваши комментарии по поводу того, что с грузовиком, что с мотором. Мотор мы поставили, запустили. И на следующий день сняли и обратно разобрали весь до талого двигатель. Случилась интересная ситуация. В общем-то, после первого запуска сразу же появился какой-то стук. Сейчас все находится в стадии разбирательства, что застучало, почему. И проводятся манипуляции для того, чтобы исключить этот самый стук. Ну, в общем-то, в двух словах случилось масляное голодание. И сейчас
нужно произвести некоторые манипуляции для того, чтобы исключить, чтобы вновь этого не произошло. И совсем скоро уже начнем заново собирать двигатель. Естественно, разобрались, чтобы предотвратить какие-то другие последствия, потому что финансов много вложено, и нужно было ситуацию спасать. Лучше так, чем оставить было как есть. Как-то так. Сейчас будем начинать разбирать двигатель у меня уже везде. Кондиционер будем чехлить. Сейчас, в общем-то, разберем его каркас и будем уже, покажу уже, что в нем внутри. Конечно же, не так будет много меди с него, как я думал. В основном, что трубки с радиаторов. Да так, мало-помалу там компрессор, винтокрыл. Вот с кем работаем сегодня. Алексей шуруповерт в кои-то веки в руки взял. С кем работать приходится, да? Жизнь заставила. Так, короче, что мы тут? Проводочки все подготовили, уже обгорают. Также здесь вот от винтокрыла маленький движок. Катушечка. Еще катушечка. И маленькая катушечка с платы. Радиаторы осталось разделать и компрессор. В остальном уже все сделали. Буквально, не знаю, за час, короче. Вот все трубки срезаны, уже подготовленные. И немножко латуни. Также с него вот такую штуку, кстати, напополам всегда разрезаем. Там внутри железная такая фигня, ее надо убирать. Дальше сейчас
заготовим компрессор, а потом радики будем уже дербанить. Все, друзья, полностью победили мы сегодня этот кондиционер. И сейчас посмотрим, сколько в нем содержится меди. Другие металлы нас не сильно интересуют, поэтому мы сразу чермет в чермет убрали и так далее. Там латуни чуть-чуть с него. Важно, сколько с него меди. Сейчас весы у нас по нулям. Сейчас я в ящик вот в этот пересыплю всю медь, которая у нас получилась. Здесь у нас радиаторы и трубки. Здесь у нас компрессор. От вентилятора движок, ну и всякие катушечки, сплат, мелочь, короче. Сейчас будем смотреть, сколько получилось медяшки. Норм. Получилось 11 килограмм 700 грамм. Ну, хотелось, конечно, больше, но в целом довольно неплохой результат. Я ставил, что с него будет 10. Получилось даже больше, чем я ставил. Ну, неплохо. Я, конечно, вообще на него гораздо больше надежды возлагал. Но я думал, что там промышленный вот этот здоровый квадрат. Он на фотке так выглядел. А по факту мы заимели кондиционер чуть-чуть больше обычного домашнего. Он как бы не обычный домашний, но тем не менее какой-то непонятный, средний. Ну вот, теперь вы знаете, что с такого кондера получается 12 килограмм меди. Почти что. Это полностью в ноль. Он отработан, даже провода с него мы обожгли сразу. Вот как-то так. Ну чё, ребят, что я могу вам рассказать и пояснить по поводу нашего с вами двигателя. Это все лишние запчасти, которые остались. Немножечко в данном видео у меня случилось, так сказать, апатия, депрессия, не знаю как назвать, выгорание. Я ничего не снимал. Короче, мы установили мотор, как я уже выше пояснял, что появился какой-то стук, звук. Вот, слава богу, что все так произошло, потому что выяснили, что стучало. Стучала ситуация банальная. Поддон установили без прокладки, которая по заводу должна была идти. И первым шатуном просто задевало за поддон. Но если бы этого не случилось, я бы загубил мотор. Потому что неподходящее резиновое уплотнительное кольцо на масляном приемнике нам продали. И подсасывало воздух, было масляное голодание. Если бы в поддон не задевало, то, естественно, я бы и не узнал про давление масла, потому что механический датчик мы в тот момент не зацепили. Второй раз полностью был разобран двигатель, все было проверено на 10 раз, пересобрано. На верочку был проточен коленчатый вал в размер 0,25, первый ремонт. Установлена и изготовлена мной прокладка паранитовая на поддон, как по заводу должно быть, с таким же расстоянием. В общем-то, все доработано, все четко. И я сейчас 2 дня уже прохожу обкатку. Машина работает хорошо. Уже все проверено. Единственный нюанс, вот так немножечко поддымливает. Есть подозрение, что на зубец один по шестеренкам я промазал ТНВД. И, наверное, из-за этого дымит. Нужно будет
подкопить денег и поехать настроить топливщикам этот момент. И антифриз подбегает с радиатора, сам радиатор. Тоже как бы есть нюанс, но сейчас финансов на это уже нету. Вложено очень большие деньги. И наконец-то мы начинаем с вами работать. Вот так работает машина. Все хорошо. Уже я уверен, что все хорошо с ней. Сегодня получается 3-й день машина работает. Ну, даже, скажем, 3-е сутки пошли. Вот здесь разгрузился. Это все полгода лежало в кузове. И сейчас будем переходить с вами в рутину. Надо работать, выполнять заказы. Буду снимать. Надо как-то мне входить в этот режим съемки. Здесь наведу порядок со временем. Пока, конечно, бардак, все валяется. Немножечко пока обкатывал медяшку, тут ковырял. Короче, как-то так. Слава богу, что все произошло именно так. Значит, так было угодно Господу Богу. Благо, что эта потная катка закончилась. Всем спасибо, друзья, кто все это время меня поддерживал, писал слова поддержки. Много чего произошло. И наконец-то мы входим в новый этап жизни. Дай Бог, чтобы у нас все было дальше с вами хорошо. Спасибо за просмотр, друзья. Пишите свои комментарии. Сорян еще раз за такое сумбурное видео. Ну просто реально уже у меня на как бы психологическом уровне, я не знаю, не мог я снимать. И просто очень сильно расстраивался, унывал здесь. Вот, но нашел все силы все это доделать. Батя помогал, Леха помогал. Да, всем спасибо, кто помогал. Ладно, друзья, скоро следующий видос уже про работу. Увидимся. Всем спасибо за просмотр. Всем пока-пока, ребят. Я в моменте, и пролетел который день, я не заметил. На своих двух, и мне навстречу только ветер. Мне светит солнце, хоть и говорили все тут, что мне ничего не светит. Пробки снова 10 баллов.